Вас, друзья, телеканал Миколаев представляет программу "Стоп-кадр" в студии Ані Тарашевська. Коли нам будет доброе, мы поцікавимось в нашей сегодняшней программе. Иди знаемось, де полягає золота середина життєвого шляху. А будет тогда хорошо, когда я буду молиться, и Господь устроит все таким образом, что все будет мне ко благу. Уныние и печаль это тоже грехи, причем грехи очень тяжелые. І от якраз ця жизнерадостность та золота середина, по которой ми йдемо. Якщо Христос воскрес, то які можуть бути ще турботи і печалі пригничують наше серце, але світло у темряві сяє. Ми бачимо це світло, і турботи і печалі відходять. Сьогодні, друзі, ми з вами будемо спілкуватись з першим заступником сінодального відділу з питань молоді Української православної церкви Архімандрітом Іоасафом, який побував у Миколаєві. Чи бувають веселі монахи? Дізнаємось зараз. Я думаю, що Наверное, правильно дали мне такое название, потому что веселый монах, ну, получается, что бывает, раз я есть. Но многие. Почему? Потому что мы заложники стереотипов, заложники тех, причем стереотипов, которых, в которых мы плохо разбираемся. К сожалению, несмотря на то, что у нашей независимости уже много лет, мы так и не стали вполне церковными людьми, не воцерковились. И поэтому еще очень много советских шаблонов, коммунистических шаблонов в нас, у нас внутри живет. И один из этих шаблонов заключается в том, что почему-то монашество должно быть обязательно угрюмым, доходящим ну, до уныния, до отчаяния. И многие, и, допустим, мало кто знает, что, несмотря на то, что уныние и печаль – это тоже грехи, причем грехи очень тяжелые. Вот. И если внимательно посмотреть на Евангелие, если внимательно даже посмотреть на вот э, часто мы меняемся такой вот скажем так духовным опытом с греческим православием в данной ситуации это гора афон монашествующая. в этом увидите очень жизнерадостных монахов и вот тут главное э, четко понимать о том что есть понятие жизнерадостности причем это очень положительное и хорошее качество когда мы радуемся жизни. И монах, он ведь должен, и не то, что должен, он радуется жизни, потому что Господь дал ему эту жизнь для того, чтобы он ее, чтобы он во время этой жизни из себя что-то сделал человеческое, вот. Поэтому, естественно, есть две крайности: есть крайность такого, знаете, крайнего бесовского, даже сказал бы, веселья, доходящего до такого, какого-то безумия, вот, и есть другая крайность — отчаяния и уныния. И вот как раз вот эта жизнерадостность, это вот та золотая середина, по которой мы идем. Поэтому сказать о том, что это нонсенс, нет, это не нонсенс. Это норма, норма. да, отец Иосиф? Да, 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 Отец Иосиф, жизнерадостность – это здорово. Но сегодня, и не только сегодня, а вообще жизнь большинства людей как-то не располагает к жизнерадостности, потому что много забот, много проблем того и сего. Господь учит нас радоваться. Да. Жизнь диктует другое. Где обрести золотую середину? Вот. И вот тут как раз мы и вступаем, христианство вступает в противоречие с миром. Потому что апостол четко сказал, радуйтесь и по кирику радуйтесь о Христе воскресшем. И до этого еще, уже после этого, святые отцы говорили, если Христос воскрес, то какие могут быть еще печали. Человек настолько часто зацикливается на каких-то внешних моментах, и они для него становятся краеугольными. Конечно, я можно сейчас сказать о том, что, ну, конечно, отец Осаф, вы монах, поэтому вам легко рассуждать на эти темы. Но нельзя забывать, что, как и начальник, как у нас есть журналы, отрок, фамилия, молодежь, то есть я тоже несу определенную ответственность и, скажем так, некую миссию в мир. И поэтому, естественно, я хорошо знаком, и у меня тоже есть какие-то человеческие скорби, поэтому я отлично понимаю, о чем идет речь. И вот тут получается такой момент, что когда э, человек живет э, как внутренним своим миром именно настоящим христом христианством. тогда люб, тогда любое внешнее скажем так проникновение в меня оно разбивается о скалы христианства внутри меня ну как это выглядит допустим ну возникает какая-то скорбь какая угодно ну возьмем там я не знаю какие-то проблемы с журналом печать, там у нас журнал отрок выходит не вовремя. На самом деле это много отсюда вытекает последствий. Люди ждут, начинают надоедать, звонить, мы все дерганы, потому что непонятно как. Вот У нас таких сбоев не было, еще слава Богу, но вдруг. Вот. Как в этом деле поступить? А ведь у людей бывает так, что за, за, там, зарплату задерживают, и то, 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 то. И люди начинают всячески переживать нервничать. И унывать. И унывать, конечно, естественно. Вместо этого нужно просто прийти в церковь и сказать: Господи! Все в твоих руках. Вот полагаюсь полностью на тебя. Вот как ты хочешь, так все и устрою. И знаете что? И вот от этой нашей веры тогда и появляется уверенность. Ведь вера и уверенность это однокоренные слова. И поэтому появляется некая уверенность в том, что все будет хорошо. Но будет все хорошо не тогда, когда я буду бегать и размахивать руками а будет тогда хорошо, когда я буду молиться. И Господь устроит все таким образом, что все будет мне ко благу. И вот тут возникает следующий момент. Почему у нас, скажем так, вот, да, вот сейчас мало места для некой такой жизнерадостности? Я скажу от чего. От нашего маловерия. Потому что когда человек все-таки пытается преодолеть это маловерие. И говорит, для этого пример есть в Евангелии, когда бесноватый отрок был, и отец пришел ко Христу. И Христос говорит, веруешь? Он говорит, веруй, Господи, помоги моему верю, Потому что внутри нас всегда есть элемент сомнения. И вот этот элемент сомнения, мы должны его перейти, перебороть. Сомнение в чем, отец? Сомнение, Если Бог? Сомнение в том, что Бог поможет. Ага. Вот. Потому что ведь в чем, опять же, суть маловерия? В том, что а в Божьих ли это руках? А поможет мне Господь? Или другой момент. Господи, ты помоги мне именно так и только так, как я хочу. Ну, простите, а Господь не всегда нам дает именно так, как мы хотим. Почему? Таким образом, Он в, э, нас воспитывает, воспитывает, убирает из нас нашу гордыню и говорит, э, дорогой человек, будет не так, как ты хочешь. А будет так, как тебе полезно. Вот знаете, Господь ведь это как учитель, педагог, врач. Ведь врач нам дает горькие пилюлики. Когда хирург, мы приходим к врачу, и врач говорит, что нужно делать операцию, и непременно делать операцию, мы что говорим? Ну что ж, надо, так надо. Но мы же не говорим, что, вот, доктор, но ну, мне же будет больно. Давайте-ка, ну, не будем делать операцию. Доктор скажет, хорошо, операции не будет. Но тогда ты умрешь. Вот тут в нашей жизни ведь то же самое. Когда Господь нам хочет прежде всего того, чтобы мы очистились от этой шулахи, от того, что мы привязываемся к вещам, от того, что мы настолько переживаем, как мы будем там жить простите, зимой там, или следующей весной, забывая о том, что да я не доживу еще до следующей весны, потому что я умру в этих заботах, и что, с чем, в чем застану, в том и сужу, Господь скажет, сказал. Застанет он в заботах о том, там, что будет там, через год. Вот отсюда появляется и жизнерадостность монашеская. Когда я понимаю, что есть у меня день, есть у меня пища, а пища самая простая – Слава тебе, Господи, мы все в меру накормлены, и даже самую простую пищу всегда можно найти. Мы одеты, обуты, каждый в меру, конечно, своего материального положения, но все равно никто сейчас от этого не страдает. А если страдают, то мы, слава тебе, опять же, слава Богу, что в нашей сейчас стране очень сильно развито разви и развивается волонтерское движение. Вот, в нашей церкви оно всегда было, есть и будет, и поэтому можно увидеть, как оно развивается на сайте Молодость in UA». Это наш волонтерский сайт. И вот там как раз видно, как мы умеем друг другу помогать. И вот тут как раз, когда я вижу, что у меня в принципе на сегодняшний день все есть, остается только радоваться и благодарить Бога. Отец Эсов, вы занимаетесь проблемами молодежи? Молодежи всегда было сложно во все времена, какие бы времена ни были, но молодежь всегда не понимают. Да. Как вы полагаете, в чем лежит зерно непонимания молодежи? И чтобы ее понять, чтобы повести ее на вывести ее на нужную дорогу? Главное, чтобы понять молодежь, нужно себя вспомнить, молодым. Вот мама часто приходит и говорит, вот я своей дочери советую то-то и то-то. Я спрашиваю, а вы свою маму часто слушали? Нет, не слушала, и поэтому я наделала столько ошибок. Я говорю, вот дайте вашей дочери тоже наделать ошибок. А уже другое дело, какие ошибки наделают. Нужно было воспитывать ее в 6 и в 5 лет, а не когда ей уже 18. Мы просто, просто поздно хватаемся за, за воспитание молодежи. Сейчас нужно молодежь не воспитывать, ее нужно просто понимать. Понимать их идеалы, их ценности. Потому что мы все сами были молодыми, ведь это огромнейшее преимущество. Если себя вспомнить молодым, как я жил, какие у меня были стремления, какие у меня были желания, ведь тогда можно и понять молодежь. А я еще нашел цитату такую интересную. Даже вот молодежи предлагал, спрашивал, кто это сказал, вот или спрашивают, когда. Вот. А, там цитата приблизительно такая, что молодежь стала безнравственность, безнравственной, она стала развратничать, она не слушает старших, а, ну, и так далее, и так далее. И это было сказано еще в времена Сократа. Одно и то же, одно и то же. Но мы, вырастая, мы почему-то забываем... Какими мы были молодыми, какие были наши идеалы. И вот тут как раз вот главная проблема, почему это происходит? Потому что взрослые хотят навязать свою волю, навязать свои желания и навязать свои ценности. Это невозможно. Нужно воспитывать детей с малого, вот в нравственной какой-то внутренней постулат. И тогда они вырастут, молодежь, в хороших, порядочных людей, которые сами обретут Христа, сами найдут дорогу к храму. А вот по этому поводу как раз вот интересно, одна умная женщина сказала, как, вот, что такое педагогика, что такое воспитание? Он сказала, вы как засаливаете огурцы? Вы берете каждый огурец и в него бросаете соль? Нет. Вы кладете огурцы и наливаете раствор. И огурцы сами засаливаются в зависимости от того, какой вы раствор сделали. Вот раствор ⁇ это и есть семейная обстановка. Какой, какой вы раствор создадите в семье, какую атмосферу создадите, такие будут и дети. То есть они воспитаются не потому, что мы им говорим, вот это делайте, вот это нет. Они воспитываются в зависимости, в зависимости от того, какая внутренняя атмосфера в той или иной семье. Если женщина живет с твердым ощущением того, что ее муж негодяй, и он бросил их с ребенком, а муж негодяй оказался только потому, что с этой женщиной невозможно жить рядом. Невозможно. Ну да, бывает такое. Бывают такие. То ведь самое страшное, что ведь у дочки, которая растет с мамой, ведь воспитываются те же самые ценности, что все мужики негодяи. Вот что плохо. И э, вместо того, чтобы... А как это все исправить? И вот тут я понятно, что я священник, я всегда буду э, идти, скажем так, с проповедью и говорить о том, что... Но вот здесь, в данной ситуации, чтобы на себя взглянуть, чтобы эта женщина увидела. И мы на исповеди, священники часто это видим, когда к нам приходят люди общаться. Мы это видим, когда... С, священники в прямом смысле слова слышат такие речи, что да, я не права, я сама виновата, то, что от меня ушел муж. И вот с этого начинается нравственное воспитание уже не только этой женщины, а и ее ребенка. Поэтому, когда мы говорим о молодежи, возвращаясь к молодежи, когда мы говорим о молодежи, то тут важно просто уже понимать и, знаете, я бы сказал бы, пожалеть их. Потому что молодежь, она уже воспитана, и она воспитана вот именно в том растворе, который был в их, их семьях. И слава тебе, Господи, когда молодые люди приходят к нам, священникам, вот, для того, чтобы как-то найти себя, как-то определиться. И мы уже, священники, помогаем молодым людям исправить те ошибки воспитания, которые были, в, когда они были детьми. Отец Асав, а что сегодня, на Ваш взгляд, больше всего волнует молодежь, которая обращается именно к Вам? Я убедился в одном. Даже, простите, конечно, даже у крайности, крайности молодых людей, там, будь то наркоманы там, или еще кто-то, вот, скажем так, социально неодобряемые вот, молодые люди, и, в принципе, вся молодежь, как правило, всегда всех волнует вопрос. Ради чего? Зачем? Ценности. Конечно, есть ценности, все очень элементарно, все очень просто. Еще в священном писании сказано, «Едяхом и пияхом завтра боумрем». Все понятно. Но, к сожалению, в 30 лет этих людей ждет два, две вещи. Или самоубийство, или же какой-то очень серьезнейший тяжелый кризис. но это факт это факт почему в наше время количество самоубийств увеличивается вроде бы благо становится больше вот нет сейчас дефицита ни в чем, а самоубийство становится больше. По статистике, чем более комфортная страна, в которой проживают, тем больше количество самоубийств и молодых людей. Ну, нам до комфорта пока далеко. Естественно, здесь. и слава тебе Господи. Простите, а -а -а. я говорю так, потому что именно это спасает нас всех от того, чтобы вот мы стали такими же, скажем так, отчаявшимися. Да, но все мечтают о Европе, о благополучном и сытом житии. А это, это как раз та самая проблема. Знаете, у меня было когда-то домашнее животное. Котенок. И он, он всегда был голодный. Он всегда ел. И однажды, значит, чистил рыбу, я решил, я тебя так накормлю. Вот мне было просто интересно, сколько котенок сможет съесть. Я начистил рыбу на всю семью. Котенок все, ну, трибух, ну, скажем так, все шкурки от рыбы, все съел. Я его целых два дня не видел зашел там за сарай и увидел, он лежит на земле, и от обжорства его так раздуло, что он два дня не может пошевелиться. И у него ж бедненького уже это. Пришлось в прямом смысле слова нести его. Тогда еще ветеринаров не было, но были добрые люди, которые знали, как с этой справляться. Вот, они реально помогли спасти животное. Вот мы, мы как раз напоминаем вот, этих, вот этого котенка который не знает, сколько ему нужно для того, чтобы съесть и не, скажем так, не умирать с голода, быть сытым. Вот в этом, к сожалению, проблема человечества. Мы настолько гонимся к комфорту, что не понимаем, что именно сам комфорт нас и убивает. Мы забываем о Римской империи, мы забываем о других империях, которые погибли именно тогда, когда они дошли до крайней степени роскоши. Можно сказать, ну сейчас-то у нас роскоши нету, да, сейчас нету, может быть, именно поэтому и хорошо. А, ну, а что касается, вот, поэтому, знаете, стремиться вот именно к комфортной жизни, это путь очень губительный. Именно вот, именно поэтому в Евангелии Господь говорил, нужно стремиться к любви. А если к любви, значит и жертвенности. А все остальное, все внешнее, не забудьте, что вместе, что вам пить. Заботьтесь прежде всего о Царстве Небесном и о том, что это. Посмотрите на цветы полевые. Они не, не придут, не сеют, а одеваются как. Вот в этом-то как раз вся и соль. Поэтому мы, мы, откровенно говоря, мы сами себе роем яму. Я сейчас говорю яму не потому, что мы стремимся в Европу, а мы э, в Европе тоже есть огромнейшие положительные плюсы, таких каких у нас нету. И я, как человек, занимающийся волонтерством, э, социальной деятельностью, просто-напросто снимаю шляпу и учусь в, в Европе о том, как э, вот именно, что касается детей сирот что касается стариков, что касается того, как раз что, с чем у нас большая проблема. Вот. То же самое, я как человек, автолюбитель, естественно, мне хорошо и нравятся хорошие дороги. Но дело в другом. Дело в том, что в Евангелии ведь э, Христа тоже окружали разные люди, и бедняки, и был Никодим, очень богатый человек, богатейший человек своего времени. Вот, и Христос пользовался его благами в том смысле, что но суть в чем? В том, что становится главным моей, в моей жизни. В моей жизни становится главным это асфальтированная дорога, и ради этой дороги я готов пойти на подлость, на преступление, я готов в асфальт закатать сколько угодно людей. Или же все-таки для меня ценность главная, дороги хорошо, замечательно, но это лишь только, скажем так, последствия моей какой-то внутренней духовной жизни. То есть, скажем так, нужно работать? Нужно. Нельзя бездельничать, нельзя. Поэтому строим дороги, не крадем, не воруем. Строим дороги все вместе. И тогда и у нас будет здесь Европа. Вот в этом-то вся и соль. Получается, что христианство, если бы мы были все христианами и православными, мы наоборот, у нас было бы здесь, ну, очень хорошо. Адисесов, будьте добры, вы понимаете, сегодня сложилась такая нехорошая тенденция, когда люди обвиняют друг друга. Вот мы бы жили хорошо, если бы не то-то, то-то и то-то. И обвинения сыпятся друг на друга, которые перерастают в злобную брань, а злобная брань ведет к ненависти, ну и конца этой порочной цепочки нет. Что делать? К сожалению, здесь каждый человек должен понять одно. Достоевский еще сказал об этом в книге братья Карамаза. Все за всех в ответе. И поэтому, если хочешь, чтобы этой брань не было, начни с себя. Полюби своих оппонентов, врагов, полюби своих соседей, полюби человека, который имеет противоположную точку зрения. Полюби их, примирись с ним. Попроси у него прощения за свою злость. Ведь есть, есть же очень достойный пример, когда в церкви мы просим прощенное воскресенье, просим друг у друга прощения. И вот тогда как раз, когда мы... Не нужно понимать друг не нужно менять свою точку зрения. Если я так думаю, я так думаю. Не нужно менять свою точку зрения. Но нужно просто, просто-напросто идти за Христом. А Христос сказал, нужно любить всех, всех абсолютно. Там не сказано, что этих любить, а этих ненавидеть. Нет, всех любить, абсолютно всех. А если я всех люблю, то вот именно э, кто бы человек ко мне, ко мне не пришел бы, какой бы человек ко мне не пришел бы, я всегда его приму с любовью. Это вы. А так в жизни невозможно любить всех? Возможно. Вот возможно. Именно возможно тогда, когда мы становимся Христовыми. Если мы не Христовы, если мы скажем так, для нас какие-то идеалы становятся выше, чем, скажем так, Христос, то да. А если Христос все-таки выше, возможно. И тогда я понимаю, прежде всего начинаю с себя. Изгоняю злобу в своем сердце. В его сердце я не могу заглянуть, но в своего сердца я злобу, честно вам скажу, выгнал. Дай Боже, друзья, и нам с вами позбавить сердца от зла. Сегодня Про вічні теми ми говорили з першим заступником синодального відділу з питань молоді Української православної церкви архімандритом Іоасафом. Щодень завтрашній нам готує? Почуємо зараз. Я, Аніта Тарашевська, прощаюсь з вами. На все добре. 20 жовтня Сергія Послушного цього дня вже чекають зиму. 22 жовтня Якова. Після Якова тепла вже ніякого. 23 жовтня Єфимії розкасають дороги, починаються осінні дощі.